Так, товарищи, знаменитый стучащий звук у Димона в движке. Втулки нет совсем. Нету втулки, да? Вообще. Вы не представляете, насколько счастлив Димон, что это всего лишь втулка, что это не провернутый вкладыш, не пожертый коленвал. Это еще не факт. Сейчас мы его вытрем, посмотрим. Но тем не менее. А вот я вам говорю, у Димона очень лицо счастливое, но он запретил его снимать. Да. А вот, кстати, видишь, что это вот нагар. Да, срать на этот нагар, блин. За такой пробег, это... Считай, что его там нет, этого нагара. Вот такой вот бензин на Атане, между прочим. В прошлый раз, когда я бошку вскрывал, такие наросты были, нихуя себе. Тихо, тихо, нас могут дети смотреть. А, ну да. Сори, сделаем пи. Пи. Чьи-то интересные поршни. Ну, в общем, вот так. Посмотрим на второй. Он тоже слегка гуляет. Там, скорее всего, то же самое. Конечно, люфт не такой, как на третьем. Но вот это, в общем, третий вот котел, видите? ребятки. Вот вы видите это. Второй, третий цилиндры на Таврии страдают, получается, больше, чем первый, четвертый. Не только в свечах там и в прочем, ну. Да, и прокладка между рулем и сиденьем ездила еще долго на такой. А стучать оно начало еще весной. Прошлой. Да. Ну, нормально, годик отходил. Почти годик. Тут 10 месяцев. То есть втулки клевые делали. Вынашивал. Ты 9 месяцев вынашивал это. Родил, да. Да. Ну, в общем, продолжение следует. Да.